все вокруг трепещет от добра. Все вокруг трепещет от добра. Вода от ласковых слов меняет структуру. Кристаллы выглядят как цветы необычайной красоты. А от гнева супротив, страх какой ужасный негатив. Душа человека совершенствуется под силой веры и добра. Но если мы почти на 80% из воды, то сколь добрые слова для нас важны. И от длительного холода сковывает душу дом душевного голода. Вначале нас, затем тех, кто вокруг нас. Ледниковый период ближе, чем арктические айсберги выходит. И важнее, кто в добре из нас правду находит. Скрип единственных шагов морозного дня. Летит первый снег, как всегда неожиданно и тихо. Редкие, робкие снежинки устраивают перегонки. Опускаются на землю не торопясь, как бы на осень оглядываясь. Загадываю, как падающим звездочкам, свои потаенные желания. Тороплюсь, как оказалось их и немало, шепчу прямо. Прошу, не противоречу природе, во всем должна быть поэтическая справедливость, судьбе на милость. В воздухе запахло зимой, даже войдя в квартиру, слышу его аромат нежный, дивный. Родная природа крепче нас помнит времена года. Каждое дерево хранит прикосновение прадедовских рук. Скоро метель укроет периной, сном своим неукротимым. Люблю, задрав голову, зажмурившись, принимать снежинки на лицо, их удивительное зимнее тепло. Чувствую, я теперь не сама по себе отрезанный край, природа со мною рядом, мой земной рай. Каждая мечтаем услышать скрип единственных шагов морозного дня, того, кому нужна, для кого б не чужая была. Чистые креницы есть. Чистые креницы есть, и души чистые тоже. Если можешь через призму своего сознания пропустить людские страдания, значит, тебя поцеловал Господь. Ангелы не падают с небес, а мы все ждем чудес. Какие мы, такой и мир вокруг нас. Чем больше хорошего создадим своими руками, тем больше добра будет между нами. Человек сам выбирает судьбу, но когда он бывает бесчувственным, то это кощунственно. Если же раненой птицей себя ощущаешь, ищи силы для борьбы, какие только знаешь. Если четко идешь к цели, превозмогая все, то добиваешься многого, будет результат налицо. Руки опускать нам не присуще. Набирайте обороты, реализовывайтесь, выходите на новый уровень, вытаптывайте себе почву под ногами, ищите свою нишу, она не за горами. Кружатся вихри жизни. Кружатся вихри жизни дорогами земли. Каждый них ищет заветные пути. В иных, правда, уже вместо крови пучины течет жажда богатства и наживы. Господь создавал нас по своему подобию. Он не закладывал в основу алчность, сквернословие. Есть и нелюди, которые людскими слезами напиться не могут. Плачет по ним омут. Частица Господа в центре сердца каждого из нас. Но мы так кричим, что глушим и Его, и себя самого. В конце жизни мы имеем разбитую душу, но чтобы понять жизни смысл, нам и в 1000 лет путь непреодолим. Поиск наш постоянный, не прекращаем до конца жизни. Милость Божью ищем, да обрещем ли. Наша боль от суеты, невежества, непонимания, сами себе приносим страдания. Все хотим отыскать узкие врата в сад великого садовника. Кто чисто обретет, кто запятнан, тот теряет. Он вода и хлеб, он плоть и кровь, он смертное и вечное. Его взгляд через наши глаза светит всему миру. Мы искорка его огня, любовь не вечная жива. Каждый из нас уже пережил в жизни чувство слияния двух, но на склоне лет трепещет душа человека перед истиной,
прожитого века. Мы сознанием растем быстро, и в конце жизни, как птицы, собираемся душами в стаи и покидаем пределы родного края.